всех, многие это понимают, а некоторые не понимают, как мы видим вообще YouTube, блоги, там, влоги и так далее. Для нас это не гонка за количеством, за деньгами. Нет, упаси Боже. Предлагали вот Первый канал, кастинг, принять участие. Понимаете, делать по хлопку, по свистку, по щелчку пальцами. Повернись направо, повернись налево. Нам вот неинтересно. Он наш влог, и мы говорим то, что считаем нужным, а не то, что нам говорят, что надо говорить. И мы также объясни, что мы не гонимся за количеством подписчиков. Нет, упаси Боже. Пускай будет их немного, но они будут наши по духу. Знаете, мы к этому относимся как к нечтому такому. Вот, ну, хватило там сил, средств там, и так далее, открыть влог, время хватило. Это мы вот это открыли свой канал. Вот помогли кому-то, кто нет канала, найти единомышленников. Видите, вот в чем дело. Объединить людей по интересам. Вот кому интересно, те смотрят. Вот эти нам очень дорогие подписчики. Понимаете, вот это очень дорогого стоит. Не потому, что нас хвалят, нет. А ощущение того, что мы нужны. Понимаете, что кому-то поднимаем настроение, кому-то помогаем там, приготовить что-то. Есть люди, которые, у меня масса знакомых, которые просто не умеют готовить. Просто. А залезут в какой-нибудь рецепт, там, как старые книжки, вот эти там, унции, там такие специи, такие травы, там какие-то продукты немыслимые. А мы же говорим не о парадном обеде, там, ресторанном каком-то, а повседневной вещи, чтобы сделать разнообразной, дешевый, бюджетный довольно-таки, и быстрый, понимаете, несложный, что может человек любой приготовить. Это вот для нас это цель. Это многим нравится. Вот таким людям мы всегда рады помочь. Если кому-то это не интересно, ну не смотрите, ради Бога, смотрите другое. Мы же, понимаете, мы не загоняем в себе на наш канал. Нет, упаси Боже, мы не загоняем. Не нравится, посмотрели, ну, не мое. Вы знаете, я никогда не пойду на, допустим, какую-нибудь скандинавскую группу, там, тяжелого рока, железа, какой-нибудь металлистов. Я не пойду, не потому что они плохие. Мне они не интересны, понимаете? Я их не понимаю, может быть. Может быть, они супер-пупер, а я просто их не понимаю. Мне не близко такая музыка. Я не пойду, я не буду мучить свои барабанные перепонки, свои мозги там, чтобы потом выйти и плеваться. Фу, какая гадость, какая гадость. А потом тебе еще раз пойти, понимаете? Вот это, вот кто смотрит наш канал, и кому это не нравится, кто-то возмущается чем-то, ну не смотрите, ради Бога, найдите другое, найдите себя где-то в каком-то там, ну есть люди, которым просто ничего не надо, это другой вопрос, которым надо просто тут подгадить, там подгадить, ну это всегда было, всегда есть и будет, это свойство человека, есть такие люди. Они в быту такие попадаются, где угодно, в магазине, и в метро, и где угодно. Ну, что ж делать-то? Ну, как сумасшедшие, знаешь, городские сумасшедшие. С ним не надо разговаривать просто, и все, не обращать, притягивать себе внимание. Это лично моя Надежда хуже с этим. Она не может так справляться со своими эмоциями. Поэтому убедительная просьба. Не нравится вам, не смотрите. А посмотрели, подписались, ошиблись, отпишитесь. Отпишитесь ради Бога, вы понимаете? Ну, не нравится. Это нормально, по-моему. Понимаете, почему, мне кажется, все-таки есть много минусов в интернете, это паутина, это сеть, есть море минусов, но есть большие плюсы. Допустим, есть человек, который любит собирать, ну, я не знаю, там, надкусанное яблоко, оригинальный какой-то вкус, понимаете, вот. Он один такой на 100 тысяч, и он может найти в интернете подобного человека, которому это тоже интересно, нашлись родственные души. Вот это хорошо. Ну, это я утрирую, конечно, немножко, понимаете. То есть он позволяет людям объединяться по интересам, по образу мышления.
старые, кто такой старики, старухи, там, да ради бога, высоки же будете, старики, старухи. Понимаете? Я же не претендую вошка там каких-то там фиолетовых с этими вождем у них быть. Ни с ирокезами. Нет, конечно. Я их тоже не понимаю. Я эмо там не понимаю. Много не понимаю. Готика. Я люблю готику, архитектуру, да, элементы готики. Я не понимаю, что такое готы. Это вообще для меня какая-то дичь. Или дырки в ушах. Опять, я не осуждаю. Это какая-то культура, может быть. Ну, специфическая. Ну, кому-то нравится. Я вижу, что они объединяются, да ради бога. Ну, ведь не знаешь, что надо плевать на них, кричать, что молодежь там, уроды там и так далее, и так далее. Молодежь разная бывает. И старики разные бывают. Есть такие старухи и старики, которых я сам ненавижу, понимаете? Я, которому уже 60, я их ненавижу просто. Они младше меня, но они такие заразы, понимаете? Когда он говорит, что я все знаю, не надо меня учить, это все это. Естественно, надо расстреливать просто-напросто. Или как Чукчи там, душить там, стариков душили, говорят. Потому что он уже стар душой. Когда он все знает, вот когда я скажу, что я все знаю, я никогда не скажу, потому что я никогда все не узнаю. Чем больше узнаешь, тем больше понимаешь, что ты ни хрена не знаешь. Тем больше шире горизонты там, просторы твоего незнания. Так что, пожалуйста, убедительная просьба. К троллям отношусь совершенно спокойно. Опять, это склад людей, это как раз то какое-то меньшинство, которое заряжается эмоционально вот на таких вот вещах, который не может прожить дня, чтобы там не плюнуть душу кому-нибудь. Но есть такие люди, они всегда были, есть и будут. Это я же говорю, это 5% у нас все 5%. 5% украдут, 5% станут алкоголиками, 5% придурков, понимаете, 5% троллей, я не ставлю их на одну самую ступень. Нет. Это просто, природа так делает, ну что поделаешь. Пускай эти 5% объединяются, там где-то какой-то свой клуб по интересам. Но они так и есть, потому что все их там как-то, не называется даже дело, где они объединяются и так гордые, а я там хакеры. Тоже, понимаете, тоже есть как хакеры, разведчики, которым Родина приказала, надо. А есть хакеры, которые делают какую-нибудь гадость, вирус, который показывает тебе козу, там, допустим, или вот так вот делает, когда там через полгода. Это глупость. Это глупость. Сломать что-то для того, чтобы показать, что ты можешь это сломать. Разворотить замок и ничего не украсть, а просто сказать, что для меня нет замков, не бывает замков. Я считаю, это не то, что нет большого ума, он-то может быть большой, огромный. Там, где много, где-то мало. Так что здесь то же самое. И, пожалуйста, есть у нас люди, которым мы всегда рады. Если там мне скажут, что уйдет половина, пускай она уходит, кому не интересно. Чего я буду, представляете, вот я выхожу перед аудиторией, начинаю там изливать душу, что-то, душа, мы не очень откровенны, как мы не говорим все. Знаете, мы не обманываем, но, знаете, есть такой способ, не говорим о чем-то. Мы даем такое общее направление, это опять из-за того, из-за этих 5%, потому что, может быть, мы открылись и побольше, но не хочется открываться перед 5%. Просто не хочется. Так что, а так, врать нельзя, нехорошо. Не сказать, не договорить можно, а врать нельзя. На прямой вопрос требует прямого ответа, но умный человек не задаст никогда вопрос, который требует от кого-то быть или не быть, решать там и так далее. Умный человек не задаст этот вопрос. Он или поймет, не поймет, что ж такое. Значит, не очень умный. Мой камин уже подгорает.
просто потихонечку поддерживаю. Я натопил довольно хорошо. В спальне 20. Я даже убрал там, немножко электричество убрал. Вот это я для вас кладу сейчас, чтобы вы видели, как он горит. Как он горит. Я сейчас мучаюсь, я сижу очень близко от него. Но это чтобы было интереснее, чтобы был, нет, и чтобы я выглядел импозантнее, такой на фоне огня, стихии. Это очень красиво, допустим, потихонечку, когда приходишь, мороз затапливаешь, сначала ты там почти весь в камине, потом начинаешь отодвигаться, потом уже в самый конец отодвинулся, так уже ноги даже в сторону, я тусуешь ноги на табуреточку, стоишь к огнем, а тут уже ноги-то за плечи хочешь забрать, потому что уже пятки подгорают. А у меня сегодня будет легкий ужин, никого нет, очень интересно. Ну, не очень легкий. Буду есть то, что мне Надежда не дает есть. Я украл все-таки там уже сальца немножко. Тут душу потом посплю. А утром домой, наверное. Целый день здесь сидеть нечего. Здесь просто надо отдохнуть. Но я вот после таких поездок, я такое ощущение, что я где-то релаксировал неделю в каком-то доме отдыха или что-то. Я очищаю, освобождаю всю голову, так здорово. У кого нет, рекомендую. Не надо делать здоровый дом. Если у вас двое, достаточно маленькой сказочной избушечки. Знаете, такой, чтобы было все красиво, было очень удобно. Вот у меня сарай тут, на котором мы жили лет 5, больше, лет 6-7. Бытовочка. Она мне сделана была как яхта. То есть со вторым этажом, там крутая лестница, все это шкафчики, короче, там столько было засунуто в эти 18 квадратных метров. Там получилось 3 комнаты по 6 метров. 2 внизу, одна наверху. В 6 метрах. У меня жили дети. Двухъярусная кровать, как на яхте. Угловой столик, ну, как там обедали. Здесь кухня, лестница, раковина, все, холодильник, все, было плита. И второй этаж спальни. Люди заходили, так стояли. Я говорю, вы спите? Вот, уже 2 детей. Говорю, ну, во втором этаже. Он стоит спиной к лестнице. Он зашел и не видел. И он не может понять, какой второй этаж. Какой второй этаж. Тут у меня осталось 2 небольшие стройки. И, наверное, надо будет заканчивать уже строительство. Это башня, астрономическую башню, а наша баня на 1-м этаже. 7-метровая башня для астрономических наблюдений. И крытый бассейн, как я говорил. Крытый бассейн, закрывающийся. Конечно, не будет без подогрева, но все равно, чтобы не летели всякие тараканы, это не люблю. И чтобы не залезать в него через бортик, а спускаться. Это мы сделаем. Потихонечку, не спеша сделаем. На всем заканчиваю.